Здравствуйте! Представляем вашему вниманию автоматические камины FlameandFire, топливом для которых служат пеллеты, или как еще их называют, топливные гранулы. Камины служат для обогрева жилых, офисных, а также производственных помещений. Камины работают полностью в автоматическом режиме. От вас требуется только лишь установить желаемую температуру в помещении. Все остальное FlameandFire сделает за вас. Управление камином осуществляется с помощью панели управления или дистанционно. Обслуживание камина сводится к пополнению бункера, и периодической чистке зольника. Модель Baby мощностью 5,5 кВт. Данное устройство позволит обогреть помещение площадью до 70 квадратных метров. Эта модель является самым простым устройством в линейке производителя, но несмотря на это, производится на том же оборудовании и с комплектующими, что и у взрослых моделей. Часто используется для обогрева строительных площадок, бытовок и служебных помещений. Также подойдет для обогрева небольших дачных домиков. Предлагается в белом, черном и красном цвете. Производится в Италии с применением немецких комплектующих.